Чтобы вы изменили сами, прежде всего? Власть, милицию и прокуратуру. Остальное мы сами подала ему. А что бы хотели изменить сами в этом городе? Сложно сказать. Надо сначала восстановить порядок в Украине. Ну, во-первых, это все не, не секрет. Надо. надо, надо этих... Все наши органы пересмотреть, начиная от это милиции, прокуратуры и судьев, не исключая даже и врачей. То, что делается вот я. Ради чего я стал инвалидом? Взятки кругом, коррупция. Это вот так, выше крыши. А что бы вы хотели изменить вообще в этом арматорстве? Изменить? Не знаю, хочется вернуть все как было. Вот вернуться в 2013 год. Пусть нам было и тогда тяжело, но было спокойно. А что вы хотели изменить в этом городе? О, мамородное. Что бы изменить? Символы правды здесь бы я поставил. Я бы в этом городе я бы убрал. Бы... Но ну, мы живем. Это долго говорить. Мы живем в посттоталитарном обществе. Тоталитарное общество – это общество, которое называется Союз Советской Социалистической Республики. Это тоталитарное общество. Почему? На культе личности оно основано было и так далее, и так далее. Оно было основано на обмане. Оно было основано на, на том, что частная собственность порождает эксплуатацию человека человека. Общество это было основано на этом. Как коммунистическое общество, что частная собственность порождает эксплуатацию человека и человека. Не частная собственность порождает эксплуатацию, а отсутствие конкуренции порождает эксплуатацию. Вот отсутствие конкуренции порождает эксплуатацию. Монополия порождает эксплуатацию. То есть бороться нужно против монополии, бороться за свободный труд, боро бороться за свободу, трудиться. Говорит, за какую свободу вы боретесь? За одну свободу трудиться. На своей земле. Все, точка. Мне больше ничего не надо. Мне кажется, в первую очередь надо изменить, чтобы наша власть считалась с мнением людей, ну как, прислушивалась к мнению да, людей местная власть, да? Я считаю, что нужно сделать апгрейд во власти. То есть власть должна соответствовать тому времени, которое наступило сегодня. Ну, вы знаете, ну, наверное, это больше каких-то социальных вопросов, структурных, каких-то изменений я не вижу, и резких движений сейчас делать нельзя. То есть есть определенная модель государственного строя, и в органах местного самоуправления. Все работает, все функционирует. Единственное, наверное, больше радости людям принести какими-то ну, объектами больше социального, наверное, социальной направленности. Что-то, вот, допустим, реконструировать, что-то места досуга, там, парки, скверы, создать какие-то условия для отдыха. Ну, наверное, чтобы люди с удовольствием ходили по улицам, да, получали удовольствие и бегали детишки, ну, наверное, тут больше социальная направленность. Не готов так сразу сказать, что это вот конкретно.